Ну-ка. Ну-ка, молодец. Блин, поймала на стуколку. Покажи-ка свою стуколку-то. Где там? Какой кусок-то? Опять ты начала? Не, есть же. Он даже проглотить не успел. Может обратно закинуть и стучать. Ну-ка, посмотри. Свои героические глаза покажи. Мучил меня как то. Ну давай. Это он точно? Или не он? Может, другой? Откуда я знаю-то? Там-то он как будто бы посильнее был тот. Тот-то, ну может тот побольше, может быть. Тот-то посильнее был, и этот как его, тяжело шел, а это легко шел. Ну значит тут больше был. Стучи дальше.